Все, кум. С витьком своим с сыном помогали складать мотор. А ведь... Ну все, и крюк пригодился. Пробуем этим крюком опускать. Это другий раз мы вынимали им. Не знаю как получится. Это съемка для истории. А это я! Ну все, будем пробовать. все, пум сварится, говорит, ну тебе нафиг уже этим мотором. Ну все, будем пробовать ставить. Видненько коротенькая, ну такая, как бы да для истории. Для истории пойдет. Опустили, работает крюк. Без него, конечно, мы мотору не опустили. Ну все. Пум с сыном раком стоят. А? Мотор опустили. Репетируем. А да, без прка мы ничего, конечно, не зарубили. Вроде фигня, мы а выручим. Давление пока четверку. Не знаю, как дальше будет. Но четверку пока давит. Я, честно говоря, подавление не понимаю. Ну, и стал заводиться, стал все рубить, не знаю. То ли и глаза пало в карбюраторе, то ли проблема какая-то была. Ну, честно говоря, два часа были все расстроены, в шоке были все. Это без выхлопной трубы. Коробку еще не ставили. Там была проблема двигателя. Старались, я говорю, Пум ну, старался до последнего. ну, я к тому том Пуму старался. Ну, поднимемся. той мотор у нас подвел, полгода поездил и могу заклинил. Вот перестал давление быть и, короче, уже не заводился. Непонятно, под, подымемся, еще трошки зажигания куб по покрутит, трошки там трамблеры может лево-право даст, ну, раньше его, ниже, но пока вроде нормально, по клопу чепим, сейчас по тяжело понять, как он работает, ну, заводится вроде все нормально, все, без проблем, все бачите, зажигание выключил, повертаю, ну, не придраться, не придраться, молодцы, кум с сыном, зрителей зарубили как могли. У нас жнива на носе уже поджимает, все, уже, грубо говоря, 8-10 дней жнива, и нам треба его этого газончика, потому что, в принципе, мы без него обходились, ну, но... пару год назад мы его купили, покрасили, перерубили под себя. Ну, короче, треба, чтобы газончик был э, рабочий. И, конечно, нема была балакать, наш Ютошка. Он нас последние три года выручает, тяжелой работы все забрал на поле. И вот мы сделали крючка, раз попробовали, а в этот а это год уже попробовали два раза. Вынимали мотор на газончик и ставили. Без него, конечно, мы не обошлись.